Личного состава от себя лично поздравляю вас с праздником, Днем знаний. Еще раз хочу повториться. Мы проводим традиционную нашу показательную акцию. Мы первым приходим на помощь. Цель этой акции ⁇ это не только показать нашу технику, но еще раз рассказать, как действовать в экстремальной ситуации. Еще раз, как обеспечить безопасность своей жизни, деятельности. На территории Смоленской области на сегодняшний день произошло 720 пожаров. 69 человек погибло, 50 пострадало. И нашими подразделению 335 человек на сегодняшний день спасено. Вот такая печальная статистика. Здесь вам будет показана и продемонстрирована не только пожарно-спасательная техника, но пожарная техника лесопожарной службы. На сегодняшний день у нас также на территории Смоленской области 17 природных пожаров произошло, общей площадью 48 гектаров. Площадь довольно тоже большая, и пожаров получается по сравнению с прошлым годом в в несколько раз. Поэтому, уважаемые коллеги, еще раз всех с праздником, здоровья, добра, удачи.